У нас постоянно дождь. Вы что думаете? Постоянно дождь. Когда же это закончится? Где лето? Лето где? Видите, сколько дождя? Вода, вода. Спасай помидоры. Вот наши помидоры. Помидоры. Ой-ой-ой. Надо их закрыть от дождя. Смотрите, они никак не поспевают из-за этой погоды. Ну давай, закрывай. Огурчики, огурчики. Бедные тоже никак не даем подрасти. Вот так. Ой-ой-ой, какой дождь. Какой дождь.